и ЖКХ. Просто когда-то Богдан Калятко выступил, что депутаты не идут на комиссию. У меня еще раз обращение. Зачем вы идете депутаты, когда реально не ходите? Две комиссии собралось, двух комиссий, если читать по количеству, одна комиссия не собирается. Стыдно, позор. Я бы, понимаешь, каждый день их по телевизору показал, которые реально не ходят. Вот сегодня же сессия, да? Идите свое мнение остаивайте, почему опять прячетесь. Идите скажите, чем вы правы, чем вы не правы. Достало уже. Идем дальше. У меня обращение президента. Или крик души. Уже год прошел. Вот. После президентских виборів, после этого революции, да. Революция зачем идет? Что майбутнее наше было хорошо, да? А що у нас? Люди через полгода, вот возьмем, грузина всех Украина показывает, да? Они через полгода результат получили. А у нас что? Через полгода еще хуже стало. А через год, через год еще хуже, понимаете? Вот мы говорим, коммунисты, их не идеология, да? Вопрос. Убираем и коммунистов, а идеология то же самое осталось. Нажмите паски, вам завтра будет хорошо. 1200 зарплата, 940 чем-то гривен пенсия, и вам дадим компенсацию или субсидию на тарифы ЖКХ и все остальное. Когда они дадут? Через три месяца они посмотрят все, а через 4-5 в лучшем случае компенсацию дадут. А на что ж люди живут? Я по утрам хожу по... Ну, километр в три хожу и прохожу богато мусорной баки. Мне стыдно стоять, что в таком богатом державе люди, блин, солидно одеты возле мусорных баков что-то шукают. Стыдно, понимаете? Идем дальше. Ситуация Верховной Рады. Называется коалиция. Я, я уже выставил один раз до сроки такая как коалиция. Когда телевизор смотришь, та компания обвиняет тому, та компания взяточница обвиняет того, а в общем-то она коалиция. То зачем их распустить и забудь о них? Идем дальше. Тарифы сказали. Бизнес. Мы с вами говорили, поддержали меня за бизнес, э, за взятки. Поверьте, ничего не менялось. Меня так как проверяли, до сих пор проверяют. До сих пор. И опять же, местные не виноваты, опять же, указы Киева. Но вот стою, не работаю. В чем вопрос? Не работает, да? Экспорт. Валюта, они официальному курсу продают. Только за что продают? 70%, 75% без тебя продают эту сумму. А попробуй выйти на улицу, товар продается по рынковым ценам, уже проигрываешь, нельзя работать. Вчера, когда сижу, пишу обращение, это, да, что экспорт убивается, экспортеры это самое, люди стоят безработными, да, звоню импортеру, оказывается, а там еще хуже. Людям не дают купить валюту официально, задерживают, и там же задержки идут. Возьмем полные, которые импорт заходит сюда, и все остальное. Идем дальше. Вот шут, э, слух идет, что будет партийная система. Что такое партийная система? Покажите одного партийную систему, которой они партиях. Депутаты Верховной Рады. Только проездом здесь их появляется. Давайте Мажайтарку уберем, а она уже получится директор завода и свои подчиненные, понимаешь? Пошел место купил и выбор вообще не нужен. Я считаю, что надо мажоритарку по-любому оставить. Что это такое? Делайте свои организации, вечно живите, да? Получается так? А? Хабарность коррупция. Не листя, то, то говорить про свои я же за всех вас, говорю. За всех то говорю. А вы думаете о наших партиях, которые есть, скажут, что продаются Но или нет? Ради бога, продают. скажи, что хочешь, я с тобой согласен. Я тебя прошу, блин, понимаешь? Люди, которые гвоздя не забили, блин, в жизни, трудовые книжки не имеют, ничего не имеют и воспитывают, блин, уже достало. Блин. Вы попробуйте сперва зарубить. Вы всегда бизнесменам говорите олигархи. Почему они туда идут? Давайте скажу, почему идут. Вы думаете, бизнесмены, которые там сидят, им это надо? Да 300 лет не надо. Поменяться президент, кого надо погрузить э, попросить? Богатый. Идут туда это сами. Вот возьмите Зубика, да? Вот вы все говорите, а кто как Зубик Столько помогает Черкасу. Кто? Выбор, выбор. Я сейчас тебя похлопаю, сейчас дальше слушай. Ты, видишь, зубик здесь это самое. Все гонялись за ним, не давали рекламу. А потом пошли, э, вот это, который называется, ну скажите, гражданский аппарат. А почему Супик в поле? Он не заслужил, что за поле. Так, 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 хоть сажают, я не сажаю, хоть сажают его, если он виноват. Может, ты на деньги А говоришь, что он дураком, понимаешь? Я не во этом, я Просто надоел. Вот я хочу, что это обращение э, пошло президенту. Здесь богато краше написано, что я сказал. Все. А?